Далі ми будемо говорити про те, що відбувається в Грузії. Там вчора були багатотисячні протести, які розігнали силовики. Яка ситуація зараз? Дізнаємося, нашого гостя, журналіст телеканалу «Мтаварі» Тонгіз Готішвілі з нами вже є. Вітаємо Дякуємо, що долучилися. Зараз, коли ми говоримо про. Так, чи ви не добре чуєте? Так, я вас слишу. Маємо трошки затримку з е, зв'язком. Зараз, що відбувається в Тбілісі після того, як вчора розігнали мітинг, який був? Ну, це було не вчора, це було сьогодні, кілька годин тому назад, утром, в 6 утра, десь приблизно, э, по підпілістському часу, э, коли остання фаза цієї операції завершилася, а так, і акція протесту, і відповідальний розгон, продолжаются уже около, около двух суток. То есть люди позавчера разошлись, вчера собрались снова, сегодня утром разошлись, сегодня вечером соберутся снова. Потому что это, видимо, протест, который э, уже, который показывает уже реальную э, реальную усталость народа от э, грузинской мечты, вот э, де-факто правящей партии и от их абсолютно про-русского курса, который уже невозможно скрыть, и они сами уже не считают этим, не только возможным, но и нужным скрывать свою, свою промосковскую позицию, заявляя, что они приостанавливают продвижение Грузии на пути к европейскому союзу, к членству в европейском союзе. Поэтому народу, который вышел сейчас на улицу, не остается ничего, ничего другого, кроме того, чтобы протестовать для того, чтобы защитить свое европейское будущее. Зараз з дня в день чи більше людей долучається до цих протестів, враховуючи, як на це реагує влада і силовики uh, у власті доволі лояльні. Силовики, надо сказати, Вони зараз департамент спеціального специального, специального назначення кажется, так так переводиться по русски uh, которому около 3-4 тисяч. Uh, Людей, натасканных натасканных боевиков, которые только умеют, что воевать с, с детьми или с, со стариками на улицах. Они для этого хорошо тренированы, хорошо экипированы, им хорошо платят, им дают премии за каждого задержанного. Сейчас уже на данный, на данный момент задержано около 110 человек. Избито огромное количество людей, в том числе избито больше 30 журналистов. Некоторые моего коллеги, например, у одной девушки разбита голова, у второго, разбит, у второго журналиста разбит позвоночник. То есть ситуация довольно трудная. Особенность этой ситуации в том, что эти, у этих протестов нет руководителя. Меня часто спрашивают, и у меня у самого нет ответа, как может продвигаться акция, как может развиваться акция, у которой нет руководителя, за которой не стоят какие-то политические силы. Мне тоже трудно очень предсказать, что будет с этой акцией, как самоорганизуется лидер, насколько этой акции потребуется политическое лидерство. Но ну, я, судя по опыту, который у нас был, я думаю, что политическое лидерство на каком-то этапе обязательно должно высветиться. Сейчас политические лидеры, оппозиционные политические лидеры, конечно же, участвуют в этих протестах, но участвуют как, так скажем, рядовые члены, рядовые участники протеста. Нет ни митингов, ни призывов, ни людей с мегафоном, ни людей с громкоговорителями. Они стоят так же, как и стоят все остальные какие основные на данный час вымоги протестовальников и может ли они еще смениться, добавиться, считая этот силовый разгон? Сейчас на данный момент э, на центральном проспекте Руставеля протеста нет. Сейчас, сейчас там протестующие не стоят, но вечером э, собирается, а опять собирается митинги. Я уверен, что будет тоже очень много народу, потому что у нас по традиции всегда, когда один мітинг розганяють силовими методами, розганяють страшними абсолютно антиконституційними, антічоловічськими методами, то люди обов'язково приходять протестувати. Я уверен, що сьогодні ввечері буде гораздо більше людей. Зараз ви згадували, що немає лідера опозиції, лідера власне цього протесту. Чи це може бути хтось з опозиції, чи це може бути взагалі якась інша нова для Грузії людина? А... Я еще раз повторю, мне трудно, трудно это предсказывать. Оппозиция как будто есть, какие-то какие политические партии существуют, которые, в принципе, вместе собрали бы гораздо больше голосов, чем э, так называемая правящая партия, которая потом уже сфальсифицировала эти выборы и приписала себе 54%. Но э, нужда э, политического лидерства на этих акциях должна возникнуть. Э, и, видимо, этот процесс когда-то, сегодня, завтра, послезавтра, я не знаю, когда доведет до э, выявления лидера, лидера или группы лидеров протеста. Но сейчас э, таких лидеров нет. Вот. Второй вопрос, что быть лидером такой акции очень, очень рискованно, очень опасно, потому что явного лидера задержат и арестуют в тот же самый день. Поэтому нужна какая-то другая структура, видимо, какая-то групповая Олі широкої широкої структура, якою буде руководдя цим протестом. Дякуємо вам за те, що долучилися до нашого ефіру. Нагадаю, що з нами був Тенгіс Гоготішвілі, журналіст телеканалу Таварі із Грузії.